каменном замке, болото во рвах, на воротах замки, правителя пестуют няньки и мамки, и вешние птицы, чьи крылья легки, веселые птицы, простые синицы, боярышник стылый, червей и крупу, чем есть им на воле еще поживиться, приносят правителю в теплом зову. Вот тем и пирует на скатерти белой по чистому сгибу стекло и фарфор, доволенный веточкой заледенелой, в бокале за здравие талая с гор. Он знает, что жизнь сновиденья короче, бессмысленно уголь копить и беречь. Его ж берегут и в ночи, и до ночи учитель, сестра, изразцовая печь. Правителя внешний народ ненавидит, боясь и любя до дождинки всего, и стонет устало, когда же он изыдет, когда мы с землею сравняем его, и время от времени вилы на плечи, с истошным и грязным свирепо воздев, народ восстает и идет издалече, ломая кресты и насилуя дев. Правитель стоит в неприступной бойнице и смотрит на эту бурливую муть, и, думая кинуться вниз, не боится уже не живым в темноте утонуть. Но что-то его не пускает с обрыва. Учитель, сестра, изразцовая печь, горящие звезды, цветущая слива. Смолу придержите, сначала картечь.